Ушли, пока что не вернулись. Жители Старомосковской в Орле, которая попала в план ремонта дорог этого года, начали бить тревогу. С объекта исчезли подрядчики. На этом участке были выполнены подготовительные работы и демонтаж. Теперь стало хуже, чем прежде. Местные жалуются, тротуары стали малопроходимые и опасные. Некоторым же улицам областного центра с подрядчиками повезло больше. Финишируют работы на Московском шоссе, улице Роза Люксембург и переулке Южном. Контроль качества выявляет дефекты, которые не соответствуют нормам. Так, в частности, на прошлой неделе были взяты пробы укладки асфальта на пешеходном тротуаре переулка Южном. Лаборатория показала, что взятые пробы не соответствуют требованиям. Данная работа не принята заказчиком. Акты выполненных работ возвращены подрядчику для исправления выявленных дефектов. Отмечу, что общий объем финансирования из федерального, областного и муниципального бюджетов на реализацию программы комплексного развития улично-дорожной сети в Орле 470 миллионов рублей. Это на 110 миллионов рублей больше, чем в 2019-м. Средства направят на ремонт 11 улиц, 27 межквартальных проездов, парковок и тротуаров. В Орловском регионе работы ведутся по нацпроекту «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Контроль должен быть тщательным и жестким, заявляет губернатор. Все-таки областной центр – это в первую очередь лицо всей области, максимально концентрироваться на контроле выполняемых работ, готовить тщательно проектную документацию как на торги для 2020-2021, так и уже на 2022 год. С учетом всех современных технологий, потому что переделывать дорогу каждый год мы с вами никакого права не имеем. Я еще раз обращаю внимание Управления коммунального хозяйства города Орла. Просто считаю преступлением, когда отремонтировали дорогу, и на следующий год начинаем люки там ремонтировать, расковыряв всю дорогу заново. Вот этого не должно быть.